Сейчас при помощи охотничьего ружья и патрона 12-го калибра с дробью мы попробуем сымитировать попадание осколков по баллистическим очкам. У нас есть маска Болли, есть стекло от маски Revision, есть очки Smith Wesson и две пары очков MFH. Для того, чтобы вам продемонстрировать противоосколочные защитные свойства наших очков, у нас есть прекрасное ружье и несколько патронов под названием Патриот 12-го калибра. Это патроны с дробью. Маркировка дроби 2.0. Сейчас мы отмеряем дистанцию в 10 метров и будем стрелять. Пли. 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 Произведя суровые полевые испытания, маска боли и стекло от маски Revision, наш стрелок, честно говоря, все-таки ушатал но мы делаем вывод, что они прошли испытания. Давайте посмотрим на очки. Мит и Вессон получили 20 попаданий дробью. Большая часть из них осталась перед стеклом. Стекло осталось целое, а право от очков тоже фактически осталось целое. Очки Сторм получили 9 попаданий дробью. Десятая попала в оправу. Оправа пострадала немного, стекло осталось фактически целым. Большая часть выстрелов перед стеклом. И очки Хавк получили всего два попадания дробью, на удивление. Остались целые, дробь не прошла, оправа не пострадала совершенно.